Большинство людей, в том числе ученые, полагают, что сахар — это лишь калории. Он не дает нашему организму ничего хорошего. Сахар — это такой же яд для нашего тела, как и алкоголь. Он воздействует на наш организм точно так же, как и алкоголь. И это очень опасно. Именно сахар является причиной 25% самых распространенных сегодня болезней. За последние 10 лет от воздействия сахара в Америке умерло 8 миллионов человек. За следующие 10 лет эта цифра может увеличиться до 20 миллионов, если мы ничего не сделаем. 20 миллионов смертей за 10 лет в одних только Соединенных Штатах. От диабета, болезни сердца и цирроза печени. То, о чем говорит пластик, можно предотвратить. И не только в Америке. Все больше ученых относятся к сахару также критично. Нам нужно как-то ограничить потребление сахара на уровне всего общества. Но какую форму должно принять это вмешательство? Единственное, что я точно могу сказать, потребление сахара необходимо снизить. Если ничего не предпринять, люди будут продолжать употреблять сахар без ограничений, так как они это делают сейчас. Так можно ли продолжать есть сахар, если вы не страдаете ожирением? Неизвестно, ведь даже у худых людей уровень инсулина в крови может быть нарушен. Около 15% всех диабетиков второго типа худые. И тем не менее, они подвержены тем же болезням, что и полные, вплоть до рака. Гарвардская медицинская школа. Гарвардский университет, Бостон. Этот американский центр по исследованию рака имеет отличную репутацию во всем мире. Здешние ученые исследуют причины развития раковых опухолей и выясняют, какую роль в этом играет сахар. Вот уже 30 лет команда международных экспертов под руководством профессора Льюиса Кентли исследует причины образования раковых клеток. Очевидно одно — опухоль любит сахар. С помощью позитронно-эмиссионной томографии ученые установили, что организмы пациентов с диагнозом рак переполнены сахаром. На мониторе доктора видят, какие клетки наиболее страдают от воздействия сахара, и это раковые клетки. В большинстве раковых клеток повышено содержание сахара. Без сомнения, раковые клетки притягивают сахаром. Льюис Кентли также полагает, что во многих случаях повышенное содержание сахара в организме может являться непосредственной причиной возникновения рака. Я бы рекомендовал всем потреблять как можно меньше сахара. Если сократить количество потребляемого сахара хотя бы на 30%, риск возникновения рака уже сильно снижается. Однако, пока это только гипотеза. Точно известно лишь то, что 24 вида рака развиваются на фоне диабета. Наблюдая за ростом раковых клеток, Кентли пришел к выводу, что существенную роль здесь играет гормон инсулин. Инсулин снижает концентрацию глюкозы в крови, что предотвращает развитие рака. Чем меньше в крови инсулина и чем больше сахара, тем выше вероятность мутирования клеток в раковые. Мы полагаем, эволюция рака во многом связана с увеличением потребления сахара. Сегодня диабет поражает все больше молодых людей. Как следствие, возрастает риск возникновения рака, например, рака груди. По статистике, чем раньше обнаруживают диабет, тем выше риск развития рака. Если у вас обнаруживают диабет в 80, вы еще вполне можете дожить до 90. Дольше мало кто живет. Но если диабет обнаруживают в 20, это совсем другое дело. Если человечество будет лишаться 30-40-летних людей, кто же останется? Искушение велико, но сахар — это риск здоровью. Избежать его можно только одним способом — есть меньше сладкого, как бы ни хотелось обратного.